Всем доброго времени суток, меня зовут Дмитрий. Недавно я протестировал диспутив Calculate Linux Crash на ПК с двухъядерным атлоном, 2 ГБ оперативной памяти и без SSD. Но можно ли этим пользоваться в 2021 году при таких конфигурациях? Давайте узнаем, но для начала немного истории. На официальном сайте calculate-linux.org диспутив подразумевает себя как удобный и гибкий, основанный на Генту, в котором неплохо себя чувствует старое железо и встраиваемое устройство, например, VDSC-RA. Самая первая версия диспутива Calculate Linux 76 с оболочкой KDE 3 была представлена 6 июня 2007 года. Она распространялась в виде State 4 архива и устанавливалась с помощью фирменных утилит. В 2009 году к версии 9.0 появились следующие редакции диспутива, а именно Calculate Linux Desktop с оболочкой XFCE для слабых ПК и Calculate Linux Crash для максимальной оптимизации своего железа под свои потребности. К тому времени Calculate Linux попал в топ-100 диспутивов на сайте DistroWatch, что говорит о том, что диспутив, основанный на Генту, все-таки выстрелил. В 2016 году этот диспутив включили в реестр российского программного обеспечения. Одна из особенностей диспутива Calculate Linux по сравнению с Gentoo это то, что в большинстве пакетов не требуется компиляция, так как сами пакеты в репозитории предварительно скомпилированы. Также существует два режима установки – в графическом и текстовом режиме с помощью команды clinstall. Так что Calculate Linux может вполне годиться в качестве альтернативы Arch Linux и Artix Linux. Модель обновлений, как у Gentoo, Rolling Release. Это означает, что все пакеты с репозиториев будут всегда актуальны. Но имейте в виду, что если вы выставите интервал обновлений более чем на 1 год и после годового перерыва планируете сделать обновление, то могут быть очень серьезные проблемы. А теперь давайте плавно перейдем к моему опыту использования этим диспутивом. Изначально я решил попробовать Calculate Linux Desktop с предустановленным окружением KDE. И там были жуткие зависания, даже Ctrl-Alt-Delete не спасал. И вот, совсем недавно я решил попробовать Calculate Linux Crash в действии на 8-летнем компьютере. Установил и доволен. Но там есть всего один подводный камень, о котором нужно знать. Если не указывать в команде clinstall параметр netconf с значением OpenRC, то есть оставить как Network Manager, то через некоторое время сеть будет периодически обрываться, и так будет всегда. Но в отличие от вышеописанных Arch Linux и Artix Linux, тут полный порядок, ничего не зависает дольше 10 секунд. Ну, как не лагает, скорее всего вопросы к процессору, потому что двухъядерный AMD Athlon 2 250 в современном мире настолько немощный, что даже музыка из онлайн-видео начинает притормаживать в фоне. Такая же ситуация обстоит и с компиляцией пакета GHC, на котором компьютер, к сожалению, намертво зависает. Постоянно горит индикатор обращения и не показывается изображение на мониторе, а жаль. Но стоит отдать должное, благодаря E3 5.4.10 с обозначением Preempt можно поиграть в не очень требовательные игры без просадок FPS, например Super Chux Cars с минимальными настройками графики. Как и любой обычный диспутив, в Calculate можно писать программы на языке Python и оформлять их с помощью программы QDesigner. Также с него можно редактировать HTML страницы через штатный редактор, монтировать видео и много всего по мелочи. Таким образом реализуются бесконечные возможности, с которыми разберется даже новичок. Кстати, а как насчет Kdenlive? Да, на моем железе Kdenlive работает так себе. При просмотре в низком разрешении лагает, и звук спотыкается. А в некоторых ситуациях видеоредактор умудряется еще и вылетать. И вдруг я осознаю, что проприетарный Magic Vegas Pro оптимизирован лучше для работы с двухъядерным процессором. Тем более из-за этого рендер будет идти долго. И ведь прошла еще целая неделя использования, какой итог могу подвести? Если ваш компьютер не совпадает по системным требованиям Windows 11, даже если он мощный и по сей день, то вы всегда сможете найти альтернативу по душе. Согласен, к хорошему вы привыкаете быстро, но если установить Calculate Linux в качестве второй операционной системы
поверх Windows 10 тоже живется неплохо. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, оставляйте комментарии, что вы думаете о Calculate Linux. Подписывайтесь на наш канал и на другие ресурсы. Кроме того, в описании есть ссылка на официальный сайт Диспутива. Всем удачи!